Кати Сарк. Мы сейчас находимся на Кати Сарк. Здесь очень интересный корабль есть такой, так называется Кати Сарк. Вот эти ребята музыканты. Что-то они сейчас переключаются. А вот этот корабль там вдали, Кати Сарк. Правда, с погодой сегодня нам не очень повезло. Дождит, ну, как обычно в Лондоне. Осенью. Поздней осенью. Сегодня уже 16 ноября год 14 и поэтому конечно с погодой вот такие дела но этот корабль интересен тем что его лет пять тому назад кто-то сжег но ну, в общем он сгорел был хороший красивый корабль а вместо него построили еще лучше полный размер вот есть на в энциклопедиях его история мы потом и эту историю там тоже вложим чтобы вы могли больше узнать и почитать Ну вот, пожалуйста Катя Сарк, стеклянная Такое сделали дно Корабль стоит фактически на стекле Ну, конечно, каркас хороший, железный Что можно зайти, вот это как бы музей И прогуляться прямо под этим кораблем Катя Сарк Что очень интересно так. Ну, вот тоже тут Гринвич э, Вот туда Там на горку, это нулевой меридиан Известный, да GMT Greenwich Meridian Time Zero. Отсюда идет отсчет времени по всему миру в плюс и в минус. 1, 2, 3 пошло, да, и так например возьмем, вот у нас гости из Эстонии, у них сейчас плюс 2, то есть на 2 часа дальше. Ну и пошло так дальше и дальше. Вот там мы сейчас видели сейчас uh, Canary Wharf так называемая знаменитая. Вот они там сверкают эти небоскребы, все такое. А здесь вот ребята гуляют. Надя Галя, Рувим, Франсуа из Франции. Наш брат, девушки из Эстонии. Ну и Рувим и Роман. Ну и я. Тоже мы здесь в Лондоне живем. В общем, вот так вот. Катя Сарко. Вот сейчас покажу немножко больше. Внутрь туда так чтобы было более объемно видно. Мы вот. Сделаем, да. Вот это я через стекло. И вот этот корабль, как бы вот его нижний корпус. Вот эти метраж идет и все такое. Ну вот так вот интересно. Молодцы, ребята. А вот здесь есть про. Вот тут катера ходят, вот уже темза. Темза. Вот здесь вот этот под куполом. Здесь проход под водой. Есть туннель. Можно пешком просто пройтись. Ну вот так вот кратко. В двух словах, где мы, ребята, быстро. Кто на нем плавал? Кто знает? История. Хорошо, кто на нем не плавал? Хорошо. Какое столетие? Катя Сарк. там какие-то Окей. Зайдем на Википедию. Хорошо, ребята. Будем увидеться позже. Оставайтесь с нами и до встречи. Вот он, Катисарк Музей.